Дорогие друзья, всем привет! Вот попался к нам, у нас заказали вот такой чайник от торговой марки Густо с нержавеющей стали. Называется GT 1402/20. Это чайник объемом на 2 литра. Как видите, из нержавеющей стали изготовлен, со свистком. Свисток, кстати, достаточно плотно, неплохо сидит. Очень нравится. Тут ручечка обычно в одном положении сдвигается. Ну и, соответственно, крышка. Крышка плотно закрывается, плотно сидит. Так, вот так вот выглядит чайник. Судя по обозначениям, вот подходит для индукционных плит, как мы видим. Ну, судя по всему, здесь дно, наверное, двухслойное. Кстати, ничего не указано, как по мне, на вид один слой. Ну, так как указано, что подходит для индукции, наверное, все-таки два слоя. К сожалению, производитель этого не указал. Ну, будем пытаться выяснить, может в описании потом напишем вам. Так, ну вот такой чайник. Специально просто сделали видеообзор, чтобы вы видели, что вы покупаете. Чайник бюджетный, недорогой. Красиво выглядит достаточно. Такая глянцевая такая поверхность. Ну, чайник как чайник, обычный механический чайник. Так что, ребята, если кто-то хочет, приобретайте чайник, и он вам будет служить. Спасибо за внимание. Смотрите следующие обзоры.